Всем привет, дорогие зрители и подписчики канала Game Channel Dark. Мы продолжаем играть в игру Темный Тайный Хранитель Душ. Остались мы на том, мы, собственно, вернулись в эту игру после длинного перерыва. Сейчас нам нужно найти зонт, чайник, вешалку. Собственно, вы это все видите. Чайник, зонт, утюг. Ладно. Ведро. Кухонная утварь. Оу. Печенька. Перо. Хорошо. Кухонная утварь. Так, зонт. Нам нужно найти утюг и кухонную утварь. Кажется, вот это утюг. Нет, это не утюг. Тогда где же утюг? Вот утюг. Кухонную утварь. Ну, я не знаю, что это. Вот. Или утварь. Что мы сегодня нашли? И ручной бур. И карту. Извините. Карта. Карта какая? Игральная или не игральная? Понятно. И ручной бур осталось найти. Так, ручной бур, вот он. Все. Это было легко. Все, вы дошли. Спасибо. Обойдемся. Мы нашли ведро. Окей, куда теперь нам его? Где нам его, точнее, теперь использовать? Чего-то не хватает. Окей. Возьмем вот это. Тихо. Стоп. Ну ладно, опять сейчас надо будет искать. Ну тут хотя бы бардака такого нет. Свет включите, пожалуйста. Вот эта вот штука нам точно понадобится. Так. Что? Шуруп. Совет. Окей. Шуруп. Головной убор. Давайте сейчас найдем наш головной убор. Этот раз. Еще один, два. Блин. Наверное, все-таки мы сделаем музыку сейчас еще чуть потише. Вот так вот, наверное. Так. Так. Мечи нужно еще найти. Ручку. Что-то нашел. Помада. Я, кстати, на нее уж, по-моему, нажимал. Картофелина. Картошка. Мяч раз. Картофелина. И мячик еще один нужно найти. Радиоприемник какой-то. Где же нам теперь-то взять радиоприемник? Окей. Мяч. Мячик, наверное, тоже какой? Бейсбольный. Если я чего-то не вижу, друзья, то не судите строго, потому что... Так. Микроскоп. Сито. Видеопленка. Кегля. Блин, остался только мяч, микроскоп и ручка. Ручку-то где найти?
Мяч, микроскоп, ручка. Микроскоп-то еще. Вот, мячик. Ручка и микроскоп остался. Я думаю, мы сейчас найдем микроскоп. Вот он. А ручка... Историю умалчивает. Ручка, вот. Нет. Почему-то нет. Ручка, ручка, ручка. Хорошо. Я думал... ну, хоть, я не знаю, вот знаете, лучше бы как-нибудь, может быть, подписывать надо было бы. Все, теперь у нас загадка появилась. Я считаю, что она очень легкая даже. Сейчас все сделаем. Вот и все. Но это было очень легко. Я молчал, чтобы сосредоточиться, ребят. Чё? Ты кто? Я не буду ждать покоя, пока моя голова отделена от тела. Помоги мне освободить меня, и тогда я помогу вам выследить Варда. Спасибо. Ритуал из Что-то, кстати, в первый раз, когда я играл в эту игру, мне было жутковато. Спасибо вам. Да не за что, братюня. Эту штуку нам надо ставить сюда. Этот порошочек мы берем. Я помню, как это все делать, ребят. Основная дорога на чаном гробе. Так. Маска вот. Маска где-то вот и была маска вот. Щит. Крест. На дороге. Ейка. Кость. Кость где-то тут была. Вот он. Фонарь. Фонарик. Прошение. Так, ладно, на этом мы, наверное, закончим. И да, с вами был Дарк. Всем спасибо за просмотр. Пока.